Так, 29 марта. Разламываю. Сильный ветер. Молодежь. Вот садится сейчас. Вон 3 стащило, завалились. Эти прям мычатся, ё-моё. Вороны их гоняют. Ничего, пусть крыло разламывает. Вот, сейчас где-то минут 40 они в верхах были. Выкатились на дом, вытянулись. Кое-как. Давай, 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 вороны тут их требушат. Смотри, что творит ворона, а? Змеище. Тяните, тяните. Ничего, ничего, разламывается. Проверка на прочность. Пусть немножко жирок растрясут. Болтались минут 40. Вон пара где-то там он завалилась. Вытянут. Крепче будут. Вот он рябой прет, блин. Это, по-моему, светлорябый выкатывается. Верхом-то. Ага. Хвоста уже нет половины. Уже драли где-то его, наверное. Опять вверх задирает их. На дом вытаскивают, складываются, раскрывается, опять вверх пошли. О, хороший сегодня ветерок. Метров, наверное, 12 порывами. Вот опять вверх пошла. О, давайте, давайте. Работают. Складывается как стрела, блин. Ага, остальные подошли. Там еще какие-то вон чайки их гоняют, что ли, блин. Все перепуганные. Ничего, крепче будут. Опять выкатились на дом. Сейчас начнут раскрываться, наверное. Срок побольше, наверное, чем 12 метров-то. Работают. Ух ты. Я боюсь, как пласку у меня не сдуло. Погода нулевая. Где-то, может, -1. Штормит у нас сегодня. Маяк. Мотает его. Давайте, давайте. Пластает как. Да, намотал их. Ну, вроде все дома. Минут 40 их мотало. Хорошо.
Садись, садись, ё-моё. Ну, все на месте. Выгребли все.